На улицах Минска заметили домашнего журавля, который мог буквально выколоть глаза, если вы ему не понравитесь. Эта птица обитала в архиерейском подворье, в районе нынешнего дома офицеров. Журавль усмирял домашнюю птицу и не позволял ей разлетаться. Минского журавля содержали так себе, поэтому он часто сбегал в Александровский сквер. Минчане любили прогуливаться в этих местах, но потом многие жалели. Журавль мог внезапно напасть, ударив прохожих клювом, в том числе и в глаз. Интересно, что традиция держать домашних журавлей зародилась еще у древних египтян, а у нас сохранилась до начала 20 века. А как бы вы отбивались от такой дикой птицы? Пишите в комментариях и подписывайтесь на наш YouTube канал «Так и было».